Уважаемые друзья, добрый день. Большое спасибо, что вы сегодня вместе с нами. Сегодня мы проводим третий раунд переговоров гагаузских политиков, лидеров. Также мы сегодня пригласили и представителей первичных организаций Народно-патриотического союза «Девлет», для того, чтобы мы уже совместно, проводя третий раунд, сделали какие-то итоги. Потому что в первом раунде участвовали гагаузские политики, вы наверняка кто-то видел в прямом эфире, было в интернете. Участвовало два председателя Народного собрания, Башкан Гагаузии, другие наши политики. Во втором раунде мы попытались пригласить представителей молдавских республиканских партий, которые являются руководителями регионального значения. Я скажу, что нас они не поддержали, они не пришли на диалог. Были представители общественных организаций, был Девлет, были патриоты Молдовы, была община, община гагаузов в Кишиневе, с Кишинева Николай Петрович был. То есть довольно-таки очень интересный, хороший диалог. Есть некоторые наметки, есть некоторые предложения. Но третий раунд у нас итоговый. Мы сегодня окончательно должны принять решение, по какому пути дальше мы идем, куда мы идем в Гагаузии. И, конечно же, обсудить вопрос о возможном появлении в Гагаузии нового политформирования, гагаузского политформирования. Мы, к сожалению, не можем открывать региональные партии, закон не позволяет. Но сегодня для того, чтобы открыть гагаузскую республиканскую партию, то есть закон сегодня упрощен, и мы можем зарегистрировать республиканскую гагаузскую партию. Поэтому все эти вещи мы сегодня будем обсуждать. Если у кого-то будут дополнительные предложения, дополнительные идеи, пожалуйста, предлагайте. Секретарь у нас выбран с первого раунда, Николай Петрович. Естественно, что мы даже голосовать не будем, потому что он уже 2 собрания у нас ведет, протоколы ведутся. Поэтому начнем нашу встречу. Давайте мы сначала предложим высказаться нашим аксакалам, которые, в принципе, участвовали в зарождении Гагаузской республики, Гагаузской автономии. Здесь у нас Георгий Дмитриевич Арабаджи, который был у истока. Георгий Дмитриевич, пожалуйста. Ну что, уважаемые друзья, я последние несколько лет не участвовал нигде. Сейчас по приглашению Николая Варламовича, в прошлый раз был и сегодня здесь. Посмотрим, как власть поведет себя. Я очень наблюдаю за этим. И некоторые вещи не нравятся. Я скажу, что те люди, которые приходили к власти, кто больше, кто меньше, в первую очередь думали о собственном благополучии, а потом думали о людях и так далее, проблемах. К сожалению, это так. И, например, скажу, что прошлая Башканика при ней за 8 лет очень много убрали наших полномочий, именно когда она у власти находилась. И, могу, конечно, много еще говорить, но мы должны все сделать, чтобы объединить Гагаузию, потому что не туда мы скатываемся, не туда движемся. Это видно. Не хочу долго говорить, но нужно все сделать, чтобы объединить силы, чтобы встречаться, откровенно разговаривать, говорить свои мысли и так далее, и выслушивать другие мысли. Я не хочу много говорить, на этом я завершаю. Спасибо, Георгий Ильич. Спасибо. Сергей Серафимович. Да. Очень рады, что вы сегодня с нами. Мы предоставим вам слово. Уважаемые друзья, я очень благодарен за приглашение. Николай Варламович меня пригласил, я был очень рад, потому что сегодня такая ситуация в Молдове, что после 90-го года, по-моему, такого напора и такой разобщенности не было никогда. Сегодня Молдова, как уже сказано уже и многими, и международными обозревателями, катится непонятно куда. Смотрите, мы потеряли, я не знаю, как был молдавский язык. Молдавского языка уже нет. Да, уже у нас мы говорим на румынском. Да,
закрываются учебные заведения, закрываются садики. Дело в том, что это командование, в принципе, президента у нас нет. У нас команда идет с запада, она под стойкой смирно выполняет все, что сказано. Посмотрите сегодня, как нас лишают средствами массовой информации. Сегодня идет сильнейшее давление на наших лидеров. То обыски, то еще какие-то провокации. Поэтому, да, действительно, вот было сказано, что в данной ситуации единство – это объединение. Объединение и противостояние этому режиму. Потом еще то, что у нас видно, есть у нас объединение, у нас есть свое гагаузское, самолюбие и направление. У нас вектор на сегодняшний день было показано Россия. То же самое и референдум показал, те же самые сейчас выборы показали. То есть, кстати, больше 95% проголосовали против Санду, против ее режима. Поэтому основание, на что полагаться и на что делать упор, у нас есть. Поэтому я тоже не хочу много распространяться. Спасибо Николаю Харламовичу, что он действительно как лидер собирает нас, объединяет нас в этом плане. Поэтому я считаю, что сегодняшний наш круглый стол – это одна из тех форм, которая приведет нас к определенным положительным результатам. В принципе, если будет создано новое общественное формирование, которое приведет к партии, то я буду в этом плане очень рад. Спасибо. Спасибо, Сергей Серафимович. Предоставим слово Николаю Петровичу. Он тоже один из активных участников становления Гагаузской республики, автономии. И долгое время работал во всех государственных учреждениях. Пожалуйста. Было время, 35 лет. 35 лет. С 88 года. Уважаемые друзья, мы третий раз проводим наш форум. Я вам выскажу свое мнение. Это радует, что с каждым разом у нас прибавляется все больше и больше наших сторонников, которые разделяют эту идею. Поверьте, за 30 лет, которые мы отметили 23 декабря, но его отметили не так, как наш народ должен был отметить. Но это уже другой вопрос. Мы сегодня все осознаем, на каком уровне находится наша гагаузская автономия. Мы боролись в те далекие 90-е годы, привлекая внимание международного сообщества, которые нас поддерживали и помогали. Мы получили всемирное признание, что мы тоже народ, у нас есть свой статус, а тот закон тоже разрабатывался очень долгие годы, где я тоже участвовал активно, был зампредседателем парламентской комиссии по разработке этого проекта закона. Мы сегодня убеждаемся, что закон в том объеме, в каком мы его добились признания во всем мире, не работает. И не работает только потому, что во властные структуры, начиная с первого созыва по сегодняшний день, попадают чисто случайные люди. Пока не будет народной команды, пока наш народ не осознает, что надо во властные структуры привести достойных людей, подготовленных профессионалов, готовых брать на себя полноту ответственности и служить своему народу честно, добросовестно. Поэтому мы сегодня имеем то, что мы имеем. Поэтому я вспоминаю 2006 год, когда мы в лице Николая Харламовича образовали, учредили очень хорошую организацию «Новая Гагаузия» и «Ени Гагаузия». Вспомните, пожалуйста, вы многие были участниками, какие мы только форумы не проводили, какие мы съезды не проводили, какие мы обращения не принимали к нашему народу, властям Республики Молдова, властям Гагаузии, международно-правовым организациям. Время шло, но мы людям говорили правду, объективно обрисовывая всю ситуацию.
Пришло время, тогда наши многие общественные формирования пришли к мнению, что надо создавать новое образование. Мы его в 2018 году создали. Народно-политический союз Гагаузии «Девлет», куда вошли более 20 общественных формирований. И многие годы тоже мы собирались, проводили разные форумы и съезды. Поверьте, определенное время мы сделали паузу. Для чего? Для того, чтобы дать возможность, как наши власти выполняют свои обязательства перед нашим народом. И вот спустя некоторое время мы убедились, что все взаимоотношения, как внутри Гагаузии, особенно с гражданским обществом, никаких нету. Какие взаимоотношения с центральными органами власти, мы тоже сегодня убедились. Какие взаимоотношения с международными организациями, посольством Аккредитованной Республики Молдова. Ни одна инстанция с нами сегодня не сотрудничает. И только потому, что во властных структурах случайные люди, которые не умеют вести постоянно действующий диалог на конструктивной, доверительной, взаимоуважительной основе. Поэтому мы сегодня приходим, вот третий наш форум, приходим к такому мнению, я думаю, что вы сегодня все поддержите, что надо создавать свою партию, которая должна взять на себя полноту ответственности, убедить наш народ, что именно только в единстве, сплоченности мы можем продвигаться дальше. Поверьте, все эти годы, которые я обрисовал, я видел одного человека, это Николай Карлович Дубов, который всегда был во главе. Он действительно настоящий лидер нашего народа. Он сегодня еще раз показал на этом сложном этапе, взвалил на свои плечи полноту ответственности. Он обратился еще раз ко всем нам, что настало время, когда мы должны объединить здоровые силы. Как бы это ни было тяжело, мы должны создавать свою партию, которая поведет наш народ по правильному пути. Поэтому сегодня, говоря об этом, я неспроста это говорю. Я другого подготовленного человека, как Николай Карлович Дубов, я не вижу пока на данном этапе среди нас. Все эти годы он проявил себя только с такой позиции. Он умеет организовывать, он умеет дела вести. Одно время он даже был депутатом парламента только ради того, чтобы действительно обратить внимание властей Республики Молдова к нашим проблемам. Он тогда добился буквально и увеличения бюджета Гагаузии, и многие проекты реализации здесь центральными органами власти. Это еще раз показало его личность. Он не тогда работал вплотную международными организациями. Он тогда еще работал посольствами Аккредитованной Республики Молдова. Но сегодня их нету. Поэтому если мы сегодня на третьем раунде нашем буквально круглого стола приходим к мнению, я вас сегодня призываю, прошу, что мы сегодня пришли к единому мнению о создании нашей партии, как будем его называть, можно даже назвать его «Новая Гагаузия», как в Азербайджане есть «Новый Азербайджан». И по-другому мы придем к какому-то мнению по названию. Но в отношении лидера этой партии я вас призываю, я вижу Дубова Николая Карнапыча. Спасибо. Николай Петрович. Да. Большое спасибо. Николай Петрович участвовал и в первом, и втором раунде. Я думаю, что он сейчас может сделать анализ и конкретно... Ну, коротко, конечно, спасибо. Спасибо за приглашение. Коротко я скажу, конечно, мнение. Вот как Николай Харламович подчеркнул на прошлых наших заседаниях, что я участвую давно в этих структурах, когда надо их создавать, когда возникает ситуация, когда необходимо создавать какие новые структуры. Значит, могу сказать, что раньше, когда не было возможности регистрировать партии, так, более в таком упрощенном порядке, я видел прототипы партий в общественных организациях. Я это говорил и Николаю Харламовичу, когда Девлет делали, и не Гагаузия, и Единая Гагаузия. Я видел, чтобы оно переросло в прототипы партий. Потому что мы там в Кишиневе, я лично в том числе состоял в Совете национальных организаций Республики Молдова. Я 10 лет был председателем.
Мы неоднократно выходили о том, что есть компактно проживающие украинцы на севере Молдавии, есть болгары, проживают компактно, гагаузы. Давайте мы сделаем региональные партии, как в других. Притом мы ссылались на Европу. Так как там декларации всегда идут о том, что мы идем к Европе, так давайте мы заранее сделаем как в Европе. Но мы натыкались всегда на уход от решения этой проблемы. Ну и вот 2 года назад, когда внесли изменения в закон о партиях и возникла возможность зарегистрировать партию, да, она теоретически она республиканская, потому что нету закона о региональных партиях, но если она будет нацелена вот этим составом на решение проблем, в первую очередь Гагаузии, вот я считаю, что это будет новая веха в развитии нашей гагаузской автономии. Я недавно беседовал с одним известным священнослужителем. Мы говорили о разных, так, нельзя говорить немного верующий, но я хожу в церковь. И вот у меня есть очень грамотные священнослужители. И я говорил с одним известным, так вот он говорит, вот мы люди, а это, говорит, написано в Священном Писании еще, мы люди по привычке смотрим на далекие горизонты. Вот мы далекие горизонты очень четко видим. А вот ближние горизонты мы как-то оставляем на второй план. Поэтому, говорит, вот обращение к людям, чтобы вот этот дальний горизонт сдвинуть ближе к себе, если ты в этом горизонте будет у тебя на перфекции, говорит, все решено, тогда будет и тот горизонт приблизится, говорит. А так мы пытаемся, а если перейти на более простое, мы делаем там геополитическими вопросами, пытаемся заниматься, в то время как у себя под носом мы оставляем. Что и практически, это мое мнение, почти случилось и у нас в автономии. Мы о чем-то думаем вот таком заоблачном, а здесь у нас уплывало из-под носа все, что нас касалось, где мы могли вот так держать его, а так и на горизонте мы не можем его удержать. Поэтому я приветствую цели партии. Вот я слышал выступление Николая Харламповича, заниматься в первую очередь. Да, мы не можем не заниматься и другим проблемам, но в первую очередь проблемами нашей Гагаузии. В первую очередь проблему Гагаузии. Поставить цели так, чтобы мы начинали, приходится начинать. В 1988 году начинали с одного. Да, сейчас вот придется начинать в новых условиях, но почти с нуля. Вот. Ну и главный девиз должен быть не воевать против, а воевать, если можно употребить это слово, за Гагаузию. Воевать за Гагаузию. Вот. И даже мы говорили в прошлый раз про национальную идею, даже надо, я посмотрел по странам другим, у всех почти есть девиз государственных образований. Вот надо подумать и над девизом нашей автономии. Не только она входит в национальную идею, но вот и девиз должен быть, один из девизов воевать за Гагаузию. Можно его так по культуре, без воевать. Отстаивать интересы автономии. Права интересы Гагаузии. Да, без воевать. Я говорю, это не для... Выйду на телевидение, прямую я не употреблю это слово, возможно, да. Вот, и искать друзей. Значит, у нас есть возможность, даже в Кишиневе у нас вот есть тюркские наши страны. Вот, у нас есть, в отличие от других стран, Тюрксой, объединение, есть сейчас движение за объединение
тюркских стран. Я не говорю о том, что мы должны отодвинуться от России. Нет. Но мы должны приобретать новых друзей. Вот когда-то у нас были всемирные съезды гагаузов, да? Да. Вы видели, сколько людей приезжало, в том числе вот депутаты Европарламента от Болгарии гагаузского происхождения, депутаты Европарламента Греции гагаузского происхождения. Давайте поищем их тоже, чтобы можно было и Европе сказать. Они есть, надо поднять вот эти это самое. Вот. Ну и, конечно, работать, как говорилось, и с диаспорой. У нас диаспора есть в многих странах. И в России есть, и это на перспективу, там, если будут парламентские выборы. И у меня есть вот сигнал с диаспоры в Болгарии наших соотечественников, которые интересуются тоже гагаузскими вопросами. И мне даже попросили номер телефона Николая Харламповича, говорит, мы позвоним и поговорим с ним об этом. Вот примерно вот так. А самое главное, давайте, как мы и в прошлый раз говорили, сегодня сложно вот нам вот, ну, допустим, проходной балл депутата парламента. У нас еще 3 есть наши выборы. Давайте вот поэтапно надо думать и работать как можно больше в населенных пунктах. У вас ячейки есть, я вижу. Ну а мы, кишиневские гагаузы, будем по максимуму тоже поддерживать вас. Добрый путь. Спасибо. Спасибо большое, Николай Петрович. Ну, я хочу отметить, что вы затронули очень важный момент, что действительно, ну, после проведения съезда в январе мы обязательно займемся работой с диаспорой. Где у нас есть Гагаузия, приезжать, встречаться, ставить в известность о том, что мы уже в Гагаузии имеем свою партию. Я уверен, что благодаря поиску вот таких друзей, они во многом нам помогут, и у нас везде, в многих местах откроется дверь. Анна Харламповна, пожалуйста. Всех приветствую. Шла сюда и размышляла о ситуации, которая сегодня возникла перед нами. Буквально на днях, вчера, позавчера, появилась информация о том, что у нас опять упразднили еще 4 средства массовой информации. Вот, и АТВ, и Твардицкое телевидение, еще несколько СМИ. ГРТ пока еще нет. ГРТ пока еще нет, но, видимо, на очереди и ГРТ, видимо, раз такое направление взято на уничтожение средств массовой информации Гагаузии, меня это сильно озадачило. Лишать слова, рупора Гагаузию, это, получается, загонять нас действительно в какую-то резервацию. 30 лет назад гагаузы... Не рассчитывайте, что я буду говорить коротко, я сейчас буду говорить долго. Значит, да, 30 лет назад, давно не говорила, дорвалась, мы построили дом. Да, мы построили дом, который называется Гагаузия. Мы заложили фундамент, мы построили стены. Мы в этом доме уже 30 лет живем. И что происходит сегодня? Наш дом дал трещину, да? Вот-вот крыша провалится на нашу голову. Что произошло за эти 30 лет? Мы сделали, гагаузский народ сделал невозможно. Никто в этом не мог поверить в свое время, эти 30-35 лет назад. 30 лет как Гагаузия существует, но началось-то это все раньше. У нас была Гагаузская республика и так далее. Мы объявили всему миру мирным путем, притворили свою национальную идею в жизнь. И самоопределение гагаузского народа случилось. В Венгрии живет 3 миллиона, то есть в Румынии живет 3 миллиона венгров. Они всю жизнь хотят автономию, хотя бы, как у гагаузов. У них ничего не получается.
Им никто ничего не дает, не позволяет. И венгры, имея такое большое количество населения, не имеют своего как бы национального статуса, да, а мы 150 человек, маленький народ, малочисленный народ, 150 тысяч человек, в общем-то, добились своего, мы построили этот гагаузский дом. Что сейчас с этим гагаузским домом происходит? Почему вот эти круглые столы собираются нынче? Потому что появилась опасность, что наш дом рухнет, что нашей гагаузской автономии не останется. Вот я вам уже говорила, что средства массовой информации уничтожают, а до того отобрали у нас практически все полномочия. Налоговые, таможенные, различные структуры. Даже скорую помощь мы сейчас вызываем через Кишинев, и на почту мы звоним через Кишинев. Все через Кишинев. Ну, почему это произошло? Я вам скажу, что прежде всего это произошло из-за местных властей. Из-за беззубости местных властей, из-за уступок местных властей, из-за страха местных властей, чтобы потерять, возможно, свою должность, свое кресло, свою свободу и так далее. А гагаузский народ так и оставался жить со своими проблемами, как и сейчас. Нас сейчас запугивают, что по 8 часов в день будут отключать электроэнергию, что цены на газ будут подниматься и так далее. Вот в Чедурунге, по-моему, уже отключения пошли. Вот. А что на месте? И мне очень нравится, что у нас открываются культурные объекты. Там ледовые катки, карусели, качели, проводятся культурные мероприятия. Это очень здорово, что это происходит. Но на современном этапе появились новые вызовы времени, новые требования, новые возможности. И сейчас необходимо создавать предприятия, необходимо давать рабочие места, необходимо сохранять народ и сохранять свой автономный статус, который мы имеем. Но в той ситуации, в которой мы сегодня пришли, скорее всего, что этот автономный статус сохранить будет сложно. И сохранять практически, в принципе, некому. Потому что мы оказались сегодня, как Сергей Серафимович сказал, в противостоянии. Противостояние властей, противостояние между собой. У нас Гагаузия страшно разделилась. Вот, и гагаузы научились не уважать друг друга, а завидовать друг другу. Эти национальные особенности присутствовали совершенно не нам, а кому-то другому, а они культивируются здесь. Это печалит, это беспокоит, и это надо исправлять. Почему возникла сегодня ситуация и разговор о гагаузской партии? Потому что назрел момент. Знаете, все хорошо, когда нужное время в нужном месте. Вот как раз в нужное время в нужном месте возникла такая ситуация, что сегодня необходимо что-то такое глобальное создавать, объединять туда все силы и защищать то, что у нас есть, чтобы мы не потеряли то, чем гордились до сих пор. Свою национальную идентичность, свои особенности, свои традиции, свою культуру, свой язык. Вот, и строить в нашем общем доме Гагаузии нашу общую жизнь. Мне на днях, что-то я вот обсуждала вопросы об создании партии и так далее. Мне говорят, а кто ты такая, чтобы так рассуждать? Но если в Гагаузии немножко забыли, кто это такая, я в 5 секундах расскажу. Значит, в свое время, когда 90-е годы у нас, даже 80-е годы у нас возникали, я была журналистом, вы все помните, а кто не помнит, значит, рассказываю. И мы информировали население и в газете, и на телевидении о том, что происходило. Меня даже однажды арестовали на румынской границе, когда я с японским журналистом, мы фотографировали, делали материалы. У нас тогда МВД здесь было по главе с генералом Зайцевым, и он меня с этим румынским журналистом освобождал. Потом я возглавляла 4-й созыв депутатского корпуса, когда мы создавали парламентаризм. Мы начинали создавать этот парламентаризм с нашим депутатским корпусом. Вот. И этот парламентаризм сегодня действует. Все первые договора с турецким народным собранием, с правительством и так далее, с Российской Государственной Думой, с болгарской и другими странами, Украиной.
наш созыв это все добивался, наш созыв этого подписывал, мы законодательные акты принимали. И никогда не было. Да, у нас были трения с исполкомом, с Башканом и так далее, но никогда не было такого, чтобы мы допустили, чтобы Гагаузия пришла к такому плачевному варианту, такой плачевной ситуации, которую сегодня я наблюдаю. Что вопрос стоит о том, чтобы спасать, не развивать, а спасать. Вот сейчас на первое место стал пункт о спасении тех устоев, о спасении автономии, о спасении своего дома, о спасении самих себя. И гагаузы должны наконец проснуться, гагаузы должны наконец испугаться за свой дом и стать на его защиту. Эту защиту на данном этапе жизнь поменялась. Может дать нам только создание вот такого политического формирования, которое называется Республиканская Гагаузская партия. К сожалению, нет возможности региональную партию создавать. В свое время, когда мы имели такие возможности, мы упустили их, а сейчас будем добиваться через молдавские структуры, чтобы зарегистрировали такого рода партию. Она должна быть действительно с каким-то гагаузским названием, гагаузским направлением. У нее огромные преимущества перед другими молдавскими партиями, которые сюда приезжают для того, чтобы у нас что-то отобрать, чтобы отобрать наши голоса, продвинуть своих людей, парламент, президентуру, значит, местные органы власти. А почему это не сделать собственной партией? Какие-то попытки были создания партии, и они не работают, они на данном этапе не функционируют. Но я надеюсь, что если подойти сейчас с умом и со страхом, что мы теряем, и что мы теряем, то я думаю, что народ поддержит. Я говорила и повторяюсь, и у вас уже есть 3 пункта, значит, развития направления идеи, которые я уже 3-й круглый стол, значит, озвучиваю. Вместе с программой партии нужно народу предоставить национальную идею. Почему в 90-е, 80-е, 90-е годы все произошло и все правильно случилось? Потому что политики, общественные деятели дали народу национальную идею. Национальная идея была какая? Самоопределение гагаузского народа. Гагаузская республика, потом гагаузская автономия. Сейчас у нас какая национальная идея? У нас нет национальной идеи. Мы пляшем, танцуем, я не знаю, что мы еще делаем, о чем мы думаем, но национальная идея стерлась. И вот эту национальную идею для того, чтобы объединить людей, нужно крепко-крепко всем умам посидеть, подумать и ее выработать. Она может, ключевым пунктом может в национальной идее звучать спасение. Может быть, да, спасение, потом дальше развитие, и 3 ваших пункта, которые вы предлагали, вот, и культура, образование, язык, экономика, православие, вот, они очень востребованы, это новые вызовы, новое веяние, новая политика дня, и мы от нее никуда не денемся. Сейчас назрел момент, когда нужно просто-напросто, засучив рукава, не возлагая это право на соседа, а взять самим на себя и это делать. Методы работы. Я вижу только один метод работы – диалог. Только один метод работы нынче. Диалог. Находить друзей во всех структурах, как вы сказали, полностью поддерживаю, работать с диаспорами. Друзья у нас всегда были в Гагаузии, и они у нас сегодня есть. Просто это все как-то замерло. И послы к нам приезжали, и мы к ним ездили в различные структуры, различные страны и так далее. Гагаузия всегда была интересна. И мы сегодня не стали менее интересными. У нас есть уникальная самобытная культура. У нас есть язык, который сберегли наши деды, наши предки, которые передали нам. У нас есть уникальная возможность все это продвигать, на этим жить. Но мы теряем. Вот покажите мне хотя бы, вот, когда иногда вот приезжаешь в какую-то страну, и видно, в какую страну ты приехал. У нас все вот так вот перемешалось. Непонятно, ты в Гагаузии находишься или ты в каком городе находишься. И благо, что сейчас открываются вот эти дома гагаузского творчества, гагаузской истории, гагаузской культуры. Вот эта гагаузскость наша нас спасет. Она даст возможность сегодня гагаузам в молдавском государстве, где сегодня молдавский стал язык румынским, имея вот эту принадлежность Гагаузии, мы
уже обречены на жизнь, уже обречены на спасение, если, конечно, мы это будем делать. Но спасение утопающих – дело рук самих утопающих. Вот давайте возьмемся все за руки, пробудимся, и вот эта гагаузскость и спасение нашей идеи во главе национальной идеи должны прозвучать. Следующее направление я уже сказала. Дальше что нужно по поводу продвижения? Преимущества вот этой гагаузской партии перед молдавскими партиями, которые сюда приезжают, вы сами знаете, глобальные преимущества. То есть это защита нашей культуры, нашей истории, нашего языка и нашего народа. Дальше второе преимущество. Мы будем выбирать политические и общественные структуры из своих представителей лидеров, а не тех, которые будут нам диктовать с Кишинева и выполнять ту программу, которую нам будут оказывать. С Кишиневым дружить, всегда дружили и дружить дальше. И вот эта новая, единственная форма общения, метод, форма, как хотите это назвать, это диалог. Вести диалог со всеми на равном, на дружественных позициях, и тогда это будет успех. И последний – это лидер. Лидер, значит, команда есть. Я уже ее вижу, все больше и больше людей собираются. Ячейки в регионах тоже есть. Я думаю, все эти команды нужно мобилизовать, не воевать, а строить, защищать, оберегать, сохранять, спасать. Вот эпитеты, вот глаголы, на которые надо настраивать свою деятельность. Спасать, защищать, оберегать, позитив, сохранять и жить. Лидер. Каким должен быть руководитель этой партии, который сейчас очень назрела и необходимо ее строить? Человек, который обладает 3 качествами. Вот я вам сейчас скажу эти качества, и вы поймете, кто этот человек. Значит, лидер должен не бояться, в первую очередь. Сейчас, почему мы потеряли столько полномочий? Потому что кто был во главе Гагаузии, всегда боялись. Кто-то боялся за свой бизнес, кто-то боялся за свою жизнь, кто-то боялся за свое кресло, за свое будущее и так далее. Страх доминировал. Страх владел, из-за страха уступали все. И полномочия скоро уступят и саму Гагаузии. Страх, инстинкт самосохранения и все. Гагаузы что, трусы? Мы что, тряслись и боялись чего-то? В 90-е годы кто боялся? Все вон там стояли у границ, кто с вилами, кто с палками и так далее. И все были настроены до последнего защищать свой дом, который называется наша Гагаузия, наш Буджак. Вот, в первую очередь, лидер не должен этого бояться. Второе, лидер должен иметь определенный статус. То есть он должен быть известен и в стране, и в Гагаузии, и в нашем молдавском государстве, и за пределами молдавского государства. То есть у него должно быть имя, которое будет работать на партию, имя, которое будет работать на Гагаузии, имя, которое будет работать на гагаузский народ. Вот. И третье качество, которым должен обладать этот лидер, это умение собирать людей. Мобилизовать, собирать, донести мысль. Это очень непростое дело. Собирать людей сегодня катастрофически сложно. Особенно в наше время, когда научились раздавать за это конверты. Чтобы пришли, мы же платим. Гагаузия превратилась в пучок редиски, нас уже покупают как на рынке. А чтобы собирать людей вот так вот за идею, чтобы собирать людей за программу, чтобы собирать людей, чтобы партию создавать, это не каждому дано. Вот 3 качества, которыми должен обладать наш лидер. Этот лидер, он вам всем известен. Я даже озвучу его фамилию, простите меня, пожалуйста. Это совершенно не какое-то мое личное, внутреннее какое-то убеждение, но я думала над этим. Я человек, который всегда думает, прежде чем что-то говорить и решать, и всегда очень сомневается, долго сомневается, а потом что-то делает. Лидер у нас только один, это вот Николай Харламович, я думаю, что он должен возглавить эту партию. А команда вокруг него должна быть самая разнообразная. Надо выбирать людей, которые тоже обладают этими качествами, и которые не боятся, которые способны идти вперед, которые способны предлагать. Я думаю, что заместители должны быть и из числа
как говорит Николай Харламович Аксакалов, и обязательно молодежь. Обязательно молодежь привлекать. Ну, естественно, аналитический центр. Аналитический центр – это мозг, это группа действий, это, я не знаю, танк, это таран, который будет, люди, которые будут писать, создавать, продвигать, предлагать, придумывать, а вы будете обсуждать, критиковать, голосовать, принимать или не принимать, улыбаться или не улыбаться. Путь такой. Он сложный, но ничего невозможного нет. Пути Господни неисповедимы. Мы пришли к такому уже положению, что надо создавать, надо делать. Или же просто опустить ручки и ждать, когда однажды, как вчера мне сказали, что 4 СМИ опять еще у нас закрывают, однажды мы проснемся и узнаем, что парламент Республики Молдова, а у них сил на это хватит, принял решение, закон об особом правовом статусе Гагаузии. Многие забывают. Закон РМ, друзья мои, это не наш закон, это закон Республики Молдова. То есть парламент Республики Молдова, если захочет, он однажды соберется и отменит этот закон. И все. Салджила. Не знаю, доступно ли я вам рассказала о своей боли, и я думаю, что каждый гагауз все-таки в глубине души большой патриот. Каждый гагауз в глубине души не хочет терять свой дом. Ну, мыкаются многие наши гагаузы. Я встречалась с ними, когда жила в России, в Москве. Встречалась, когда с ними, с диаспорами и так далее. Каждый хочет вернуться домой. Каждый хочет, мечтает походить по нашим улицам и работать здесь. А когда нет работы, некуда деваться. Вот давайте мы дадим возможность людям здесь жить, любить, растить детей, трудиться и гордиться тем, что у нас, что мы принадлежим к народу гагаузскому, что у нас есть замечательная самобытность, и мы должны это оберегать. Спасибо за внимание. Извините, что вместо 3 часов выступила 11 минут. Спасибо. Иван Никизбин, наш молодежный лидер, пожалуйста. Добрый день, уважаемые друзья. Я присутствовал на всех 3 съездах, которые у нас мы собирались. И на всех 3 съездах участвовали люди разные. От аксакалов до политиков, которые были и башканами, и спикерами Народного собрания. И всем не нравится то, что происходит. Всем не нравится то, к чему мы идем. Всем никто не видит светлого будущего, как мы привыкли об этом говорить, что все мечтаем о светлом будущем. Но о чем мы можем мечтать, когда мы не можем ничего предоставить тем людям, которые идут за нами? То есть молодежи, да. Все правильно. Да, правильно. Мы должны сделать условия, чтобы молодежь могла дальше работать. На сегодняшний день я наблюдаю у нас в Гагаузии, как и в стране, один принцип – это разделяют и властвуют. Разделяют людей и правят всеми, как хотят. Поэтому национальная идея или создание партии – это очень хорошая и перспективная цель, которую мы поставили перед собой. И я думаю, мы это сделаем. У меня призыв, даже просьба к людям, чтобы люди объединились и перестали обвинять друг друга, а перешли к диалогу, стали разговаривать друг с другом. Потому что у нас, вот этот вот так сделал, вот этот плохой. Нет, не надо этого. Почему он так поступил? Потому что у него есть личный интерес. А когда мы перейдем от личного интереса к интересам Гагаузии или там нашей страны Молдовы, мы оставим свои интересы в стороне и будем разговаривать об интересах, которые в дальнейшем будут, с чем нам жить, интересы Гагаузии. Только так. Нам надо представлять интересы людей, интересы всех, кто живет в этом государстве, а не свои личные. Спасибо. Спасибо. Мнение молодежи очень важно было, и большое спасибо, что участвуете. Вот какой у нас интересный молодой человек. Видите, замечательный спортсмен, а еще, кроме того, какая логика мышления. Вот ради таких детей и таких молодых людей, я думаю, и надо нам в телегу запрячься и потащить.
Иван Федорович, Светлому пожалуйста, наш будущему. активист, общественник, человек, который очень много делал и делает для сближения всех жителей Гагаузии, выступает на всех трибунах. Пожалуйста. Добрый день. Большое спасибо каждому из вас, кто пришел, отозвался. Дело в том, что на самом деле здесь решается не чья-то личный интерес, а именно судьба всего гагаузского народа и автономии в целом. Провели мы 2 раунда. Кто не знает, приглашали местных политиков, независимых политиков, узнали их мнение, сделали маленький анализ для себя. 2-й раунд, где мы пригласили членов молдавских партий гагаузской национальности, людей, которые живут на территории автономии. И тоже сделали вывод. Уважаемый, ни один человек, будучи членом молдавской партии, не был. А мы приглашали всех представителей. То есть это были представители ШОР, представители социалистов, представители коммунистов. Буквально всех людей, кто связан с Гагаузией. То есть, что проживает на территории автономии, сам является гагаузом. И даже приглашали гагаузов, которые не живут в Гагаузии, живут в Кишиневе. Но результат показал, у кого какое отношение к Гагаузии. И как-то даже, вот вы, Николай Иванович, говорили, вот это был расстроен немножко из-за этого. Но это не надо было расстраивать. Это мы увидели то, что как люди, эти гагаузы, которые даже сидят сегодня в парламенте Гагаузии, которые вроде бы как бы представители гагаузского народа и за благо Гагаузии, но люди очень сильно зависимы от молдавских партий, от своих боссов. Поэтому, получив команду не участвовать в таких при собраниях, как у нас, при круглых столах, ни в коем случае. Очень много говорится о властях Республики Молдова, что они вот так, вот так, вот так. А что сделали мы? Вопрос задаю всегда сам себе. Что сделал я, что сделала гагаузская власть? Какие диалоги были? Да, мне говорят, вот рабочие столы, вот рабочие группы были, 8-7 лет работали, межпарламентские рабочие группы, вот они нас там не слышали, не добивались. В любом случае, это была проблема наша, гагаузские и политика гагаузской власти. Гагаузскую партию мы могли бы иметь еще 30 лет назад, Николай Петрович. Гагаузскую партию мы могли бы иметь давным-давно. Мы автономия. Автономия она бы могла представлять давно. Но к этому гагаузская власть отнеслась так, как сказать правильно, ну не нужна была гагаузская партия, как наша. Они открыли двери гагаузским молдавским партиям. Вот тогда, после Гагаузской республики, как на территорию автономии вошли молдавские партии, пошел раздел гагаузского народа. Гагаузский народ раздробили на группы, которые, как сказала Анна Харламенко, стала врагами друг друга, как собаки стали. Да. И вот эта ситуация, именно вот эта ситуация подвела нас к тому, что посмотрели, что Гагаузию некому защитить. Гагаузский народ потерял свою веру в автономию, потому что на самом деле гагаузские власти бросили гагаузский народ так выживать сам по себе. И это самое страшное, когда, как вот, скажем, в семье дети не могут найти защиты в матери и в отце. Вот какая ситуация сегодня с Гагаузией.
сегодня как никогда именно щитом автономии гагаузского народа может стать только гагаузская партия, которая будет представлять свою автономию, свой народ. Я не вижу в данном случае другой какой-то защиты и какой-то любой молдавской партии. Вы прекрасно знаете, 30 лет автономию использовали те или иные молдавские партии. Именно использовали. Договаривались с властями Гагаузии, гагаузский народ использовали, и на следующий день о нем забывали. И так было 30 лет. Сегодня обвинять политику Молдовы, когда я сам сдал все свои полномочия без ничего, да, и я как понял, сегодня вот, если кто был на праздновании 23 декабря 30-летия гагаузской автономии, я так понял, что у нас зарождается в Гагаузии традиция. Кто предает и продает Гагаузию и гагаузские полномочия, они получают орден Гагаузии. Нет, ребята, вы напрасно смеетесь. Вы напрасно смеетесь. Это страшно. Это страшно, когда человек, предавший интересы автономии гагаузского народа, когда человек, просто отдавший, их никто не забирал, просто так, просто отдал с барского плеча все полномочия автономии, и сегодня получает орден Гагаузии, уважаемые, это страшно. Это просто страшно. Я так сделал вывод для себя, что эту традицию госпожа Гуцул готовит для себя. Это мое мнение, я так вижу. Потому что вот эти громкие заявления, не подкрепленные никакими действиями, это ни о чем. Это, как говорят русские, собака лает, караван идет. Когда Башар Гагаузия делает какие-то заявления, тем временем все так же, как убираются СМИ, закрываются, убираются ежедневно, душится наша автономия. О чем мы говорим? О чем мы говорим сегодня? Сегодня именно настал момент необходимость создания гагаузской партии, которая станет щитом и защитой всей автономии. Сегодня я скажу, что как вот мы приглашал Николай Храмович, человека, которому вчера был кандидатом в президенты, которому гагаузский народ вчера отдал 95% своих голосов. Это господин Гагауз Стояноглу Александр, который даже не позволил себе поздравить этот гагаузский народ с 30-летием. Уважаемые, ничего личного. Я констатирую только факты. И опять же это о том, что ни один человек, пускай он будет гагаузом, но находящий под влиянием какой-то молдавской партии, никогда не будет патриотом своей Гагаузии. Патриоты те, кто вот там за рубежом, да, эти люди именно хотят вернуться, но куда? Хотят вернуться именно в сильную Гагаузию, где есть перспектива, где будет подниматься экономика. Но как вы все прекрасно знаете, что если не будет правильной политики, никакой экономики речи быть не может. Просто не может. Просто это могут быть временные, как до сих пор были временные подачки, чтобы закрыть кому-то рот, кому-то смазать глаза, что вот мы вам даем, как вот сегодня очень любят сильно говорят представители Европарламента, как и любят говорить наши парламентарии в Кишиневе, да, что вот мы вам даем, вы такие ненасытные, неблагодарные. Стоп. Мы сами все это зарабатываем, уважаемые. И то, что вы даете, вы сами это и грабите. До народа ничего не доходит. И не надо упрекать гагаузский народ то, что вы им что даете. Нет.
К великому сожалению, 30 лет. Вот это вот эти влияние молдавских партий на территории Гагаузии очень негативно повлияло на наш народ, наше самосознание уже, да, уже где вот мне обидно об этом говорить, но, к сожалению, жители автономии ходят с лейбами, с бирками на шее уже кто сколько стоит. Нас превратили в стадо. И я всегда говорил, что я не хочу быть частью этого стада, потому что мы люди гагаузовы. Где наша гагаузскость? Вчера мы отстояли Гагаузскую республику, отстояли нашу автономию, а сегодня мы за 30 лет развалили хороший, прекрасный дом. И его валим мы сами. Своими руками, своим молчанием, своим безразличием валим. То, что мы стоим в стороне и смотрим, а может там кто-то что-то сделает. Никто ничего за нас не сделает. Каждый должен засучить рукава и именно стать опорой Гагаузии. Об этом можно говорить очень долго и много. На самом деле, что во всем надо винить прежде всего себя. И эту власть гагаузскую, которая у нас есть, это тоже мы выбираем. Об этом надо задуматься. По 5-6 созывов сидят в парламенте депутаты Народного собрания. Они же туда сами не приходят. Их туда мы выбираем. Так неужели у нас мозгов не хватает совсем? Вчера обманули, позавчера обманули. И мы сегодня опять чего-то выбираем. Потому что личный интерес ставится на первом месте. Ага, он там будет, он мне поможет, он мне там даст мешок того, даст мне 100 лей, 1000 лей, 5000, сейчас не сделаны в сумме. И все. И вот поэтому сегодня очень большая цель и задача стала перед нами. На самом деле это уже давно созрело. Только национальная партия. Мы сейчас должны все свои интересы отложить. Парламентские выборы тоже. Создание Гагаузской республиканской партии даст нам возможность, чтобы в парламенте автономии были патриоты от партии, которые будут представлять гагаузский народ, а не какие-то фракции, ячейки и тому прочее. И личные интересы. 35 депутатов в Народном собрании, почитайте у каждого их программки. Все пришли отстаивать интересы Гагаузии. Все под копирку, все пришли интересы Гагаузии. Все пришли возвращать полномочия Гагаузии. Вот прошло 3 года. Более 3 лет прошло. Что? Хоть один шаг. А представьте себе, что никакой депутатской этики. Вот там, у нас в парламенте, да, наш парламент смотрит весь мир. К счастью, что уже нас это можно смотреть. Но люди думают так. Это депутаты, представители этого народа. Эти сливки нации. Это одни из лучших. Раз они сидят в парламенте, сидят, они депутаты, они одни из лучших. И потом, когда смотрят, если вот эти лучшие, то какие, сам народ какой? Сам народ какой? Вы знаете, как мне стыдно и обидно, что на самом деле наш народ в 1000 раз лучше. Ну как я объясню вот этому миру, людям, да, что вот это вот не сливки, но они там. Вот поэтому мы не должны переводить что-то в шутку. Ребята, это очень больно говорить. Подойти надо к этому вопросу очень серьезно. Просто очень серьезно. Что Гагаузская партия должна представлять только интересы гагаузского народа и Гагаузии в целом. Будучи даже со временем в парламенте наши депутаты отстаивать интересы гагаузского народа и автономии в целом. Эти депутаты все должны проживать на территории автономии.
Извините, Анна Хрущевна. Извините, только тогда мы можем говорить. Вчера у нас был Башкан, который 8 лет жил в Кишиневе. Мы все, вот, живет в Кишиневе, да. Неправильно, должна жить в автономии. Кто допустил, чтобы она жила в Кишиневе? Скажу, допустили наша власть. Законодательная власть. Депутаты Народного собрания. Сегодня мы имеем нового Башкана. На территории автономии воздуха не хватает. Ну не тот климат. Сюда можно приехать, потанцевать, что-то покататься на коньках и до свидания. Здесь нет ничего личного. Я просто прошу понять меня правильно. Если человек готов снять и шкуру за автономию, я тоже сниму и рядом с ним. Но когда я вижу, что слова и дела расходятся, я не могу с этим согласиться. Я не могу молчать об этом, не говорить. Все должны об этом знать. И если госпожа Гуцул думает, что через 4 года следующий Башкан тоже даст и орден автономии Гагаузии, я думаю, что этой традиции больше не будет. Это первый и последний раз, когда предателю автономии дают орден Гагаузии. Я прошу прощения за эмоции свои, но мы должны прийти к этой цели. Именно создание нашей гагаузской партии. Это единственное сегодня вот этот выход сегодня именно, потому что много всегда упрекают нас, что вот вы все критикуете, а ничего не предлагаете. Мы много чего предлагали. Мы всегда предлагаем что-то предпринять. Как предпринять? Но всегда, как мне несколько раз даже говорили, что депутаты, спикер парламента Гагаузии, вот когда будешь здесь, будешь делать то, что ты считаешь нужным. А пока здесь мы сидим. Поэтому, чтобы такого не было, чтобы каждый делал, что хочет, у нас должна быть партия, которая представит своих кандидатов в депутаты в первую очередь, которые будут жить в Гагаузии. Просто жить в Гагаузии, не просто так, что пришел и ушел, и там будет что будет. Именно жить в Гагаузии 24 часа в сутки. Вот только тогда. И тогда я вам скажу, что Кишинев никогда не пойдет против этого. Никогда. Потому что мы не просим что-то сверх. Мы просто хотим соблюдения закона о особом правовом статусе в полном объеме. Всего лишь навсего. Соблюдение закона Республики Молдова. Все. И я считаю, что уверен, что если в Гагаузии будет парламент, который будет соблюдать уложение автономии, который не будет его нарушать 2-3 раза в день, естественно, тогда я могу что-то спросить у Кишинева. А когда я сам его нарушаю, я не соблюдаю уложение, свое уложение Гагаузии, что я могу требовать у кого-то? Ну давайте будем справедливы. Давайте будем мужчинами и отвечать за свои поступки. Начинать надо с себя. Не надо говорить, что кто-то виноват, что я ничего не делаю. Спасибо. Спасибо. В качестве реплики, Иван, вот вы сказали, это молдавские партии, представители Гагауза в Кишиневе не приехали, отношения к Гагаузии. Нет. Это не отношения Гагаузии, это отношения к гагаузам, друг к другу, отношения между собой. У нас же теперь те гагаузы, политики, которые есть в Кишиневе, они же считают себя самыми лучшими, понимаете? Ну, есть некоторые и так далее. И я согласна, что в Кишиневе могут услышать. И слышали всегда, мы ездили, и кто бы ни был во власти, всегда имели эти диалоги. А сейчас просто-напросто этот диалог не ведут. И, кстати, хочу вам секундочку рассказать одну притчу, очень короткую.
который мне очень нравится, я всегда в жизни применяю. Поспорили ветер с солнцем, кто быстрее разденет девушку. Дует ветер изо всех сил, срывает с нее пальто, она все больше кутается. Вышло солнышко, согрела, девушка сама разделась. Вот вам политика. Спасибо. Совершенно верно. Я вам о диалоге. А где-то так работает. Я хочу сказать, что я, когда говорил о гагаузах с Кишинева, да, дело в том, что мы же пригласили их не как, мы просто пригласили как гагаузов, да, и мы к ним пригласили независимо от какой ты партии находишься. Мы хотели услышать их мнение, как они видят, как они представляют дальше, вот, что ты будешь в той партии, что ты можешь сделать для Гагаузии. Но вы, как все прекрасно знаете... Вот надо теперь создавать партию, совершенно активно верно. Вести работу, и тогда они совершенно прибегут. Иван имеет в виду, что мы сделали все возможное, чтобы люди, которые у нас являются руководителями районных, региональных организаций, слышать их даже те, которые создали свою партию, как Ирина Власова. Но вы же здесь ордена не раздаете, и конверты тоже. Хорошо, уважаемые друзья, мы час работаем. Уважаемые друзья, мы час работаем. Я предлагаю поработать без перерыва, чтобы быстрее потом закончить. Да? Идет такая форма работы? Да. У нас есть еще час, в принципе, даже быстрее. Ну, я возьму слово. Прежде я поблагодарю всех политиков, которые сегодня выступали. Выступило больше, по-моему, 8 человек. Спасибо, ваше мнение, ваши предложения мы услышали. Здесь находятся руководители 18 первичных организаций Народно-патриотического союза Девлет. Я скажу, что это уже хороший форум. 18 населенных пунктов из 26. К сожалению, пару населенных пунктов не смогли приехать. Но ничего, так быстро, в принципе, мы организовались. Только начинаем такую работу. И я хочу вспомнить, уважаемые друзья, уважаемые члены нашей организации, мы сегодня говорим, предлагаем и боимся даже обвинить кого-то. Но я скажу, что хочу начинать с себя. Мы должны прежде всего задать себе вопрос. Эта власть сегодня у нас в регионе, которую мы поддержали. Не поддержим мы, этой власти сегодня не было. И я скажу, что казалось бы, что мы правильный шаг делаем, что 16 лет вы вместе со мной, мы были в оппозиции к двум башкам. 8 лет Флаг, 8 лет Формузалов. И скажу, что у нас голова посидела, многие ребята образованные, получала Гагаузия гранты, много инвестиционных проектов. Наши представители игнорировались. Нас все время в сторону. Мы пострадали от этого очень сильно. И когда пошли последние выборы, не выйдя во второй круг, впервые кандидат нашей команды, то есть я не вышла во второй круг. И вы знаете почему? Что на Гагаузии были брошены огромные деньги. То есть уже шла не просто политика, а конкретный подкуп. И так получилось, что не выйдя во второй круг, вместе с вами, вы помните, когда мы собирались, встречались, обсуждали, и даже не один раз, несколько раз обсуждали, что же будем дальше делать. И тогда было принято общее мнение выйти с оппозиции. Поддержать одного из кандидатов, выйти с оппозиции, в дальнейшем поддержав, предложить наших же представителей нашей команды, которые вошли в исполком, и мы совместно могли работать. Вплоть до того, что вся организация готова, как поддержали на Башканского, в дальнейшем поддерживать 4 года, защищать и Башкана, и исполком, и все, что у нас наработано за все это время, а у нас были наработки очень большие, вливать. И действительно, я скажу, что если бы это объединение прошло бы, это было бы наверняка сегодня лучшее время Гагаузии. Но, к сожалению, если мы начали такую плотную работу, я даже предложил представителям всех наших организаций, кто хочет, пожалуйста, входите в партию Шора, в дальнейшем Блок Победу, Возрождение. То есть мы никого не останавливаем. Есть у нас представители из партии социалистов, из других, потому что у нас была общественная организация, и мы разрешили нашим представителям войти в любую партию, ну, для того, чтобы они участвовали в жизни страны. И скажу, что это было наверняка ошибочно, потому что мы пришли к тому, что в исполком никто не попал, хотя мы единственная команда, над которой поиздевались. Мы проходили экзамены, собеседования, нас приглашали, оценивали. И люди, которые по 10 лет были у власти, заместителем Башканов и на других должностях, мы приходили, сдавали экзамены, а потом на площади утвердили совсем непонятных людей, которые вообще в структурах никогда ни одного дня не работали. Но и мы это проглотили.
У нас был совместный проспортивный проект спортивного клуба «Восток». Все помните, что это наша элита спортсменов. Иван здесь, призер чемпионатов мира. Надеемся, что будете на Олимпийских играх. Но этот проект тоже закрыт. Он был тоже долговечен. Мы пришли к тому, что можно смело сегодня сказать, не обвиняя друг друга. Да, это было наше решение, никто нас не заставлял. Мы сегодня четко понимаем, что наши пути разошлись. И я сегодня, как и Николай Петрович хорошо посоветовал, хочу сказать, что и предложить нам не идти против кого-то, а идти за Гагаузию. Мы не за Шора, мы не за Дадона, мы не за Санду, мы не за других лидеров партии. Мы за Гагаузию. Мы не против них, но мы за Гагаузию. Не против кого-то, а за Гагаузию. Это очень хороший, как говорится, лозунг, может, девиз, который мы должны как бы использовать, тем более в начальных наших действиях, где сейчас пойдет объединение Гагаузии. Поэтому я попрошу вас, населенных пунктов, начинать работать с членом нашей команды. У нас есть представители, несколько тысяч человек, которые входили в нашу организацию. Сегодня в конце обязательно мы примем решение, но я слышал всех выступающих, я вижу, что эта позиция, в принципе, наверняка все поддерживают, все-таки пойти по пути открытия республиканской гагаузской партии. Но для того, чтобы ее открыть, конечно, придется нелегко. Мы слышим, да, тут СМИ закрывает, но есть еще новшество, что для того, чтобы зарегистрировать партию, нужно решение Конституционного суда, СИП, Министерства юстиции. То есть они будут на сидочки нас очень сильно сеять для того, чтобы не подпустить ни в коем случае от Гагаузии зарождения более радикальной партии или тем более сепаратистской. Да? Поэтому мы четко должны понимать, что мы сегодня предлагаем конкретно национальную партию. Что только благодаря идеологии наших людей, если мы правильно, у нас будет национальная идея, мы сможем дойти до каждого человека, не до Гагаузии, до жителей Гагаузии. У нас есть и Ферапонтик, вот рядышком представитель нашей организации украинцы. У нас есть и болгары кирсовские, у нас есть и других национальностей. Поэтому четкая позиция партия жителей Гагаузии. Если мы эту партию открываем, у нас в практике в Гагаузии было уже 2 момента открытия 2 партий, которые открывались и сразу переходили работу по всей республике Молдова. Закончилось чем? Закончилось, я скажу, что они отошли от гагаузской идеи. Не хочу их обвинять, но они работают сегодня по всей стране, но в Гагаузии сегодня нет у них такого авторитета, который могло бы быть, если бы они акцентировали 90% всей своей работы именно в этом регионе. Мы пойдем другим путем. Я предлагаю, что если мы открываем партию, полностью мы начнем работу во всех населенных пунктах, со всеми структурами. Я скажу, что я не побоюсь этого, пускай даже кто-то нас будет обвинять, начинать диалог и с руководством республики. Я скажу, сегодня у нас проблемы, у наших жителей есть проблемы. Вот я скажу, у меня лично, например, арестована карточка заработной платы, банковские операции я не могу делать, за границу не могу выезжать. И куча всего. А таких, как я, десятки, сотни людей. У кого-то обыски, у кого-то еще сложнее ситуация. Кто защитит жителей Гагаузии? Если мы не будем встречаться сегодня с теми людьми, которые решают, и мы закроемся у себя. Знаете, я на Народном собрании, предпоследняя сессия, я задал вопрос Константину. Говорю, слушай, вот у жена обыски, испугали детей, жену, у Ниловского депутата обыски, у меня проблемы с выездом, у других еще. Вы председатель Народного собрания, так езжайте, встречайтесь с премьер-министром, председателем парламента, президентом, с министерством МВД, СИП, неважно совсем, решать наши проблемы. Мы же вас выбрали председателем. Ответ был так со смехом, а давайте мы вас делегируем, идите решайте вопрос. То есть какой ответ, что это представляем собой. Вот сейчас его не пустили мы за хотим границу. сегодня создать партию, которая абсолютно не будет бояться, что кто-то что-то скажет. Как говорят, на базаре всегда говорят. Но мы открываем партию для того, чтобы сегодня не против кого-то, а за Гагаузию, и решать дальнейшие вопросы сами. Наша гагаузская партия, жители Гагаузии, должна стать первой защитницей автономии. Ни Башкан, ни председатель Народного собрания, и это время показало, не будут решать проблемы жителей Гагаузии. Мы эту функцию должны взять на себя. Поэтому полнейшая мобилизация всех наших людей. И идя в таком направлении, уверяю вас, что если мы отойдем, что нас покупают, нас используют, мы сможем решать и другие, и кадровые вопросы сможем решать.
Потому что сегодня четко ставится вопрос, что Гагаузия перестала быть Гагаузией, она стала подконтрольной территорией, подчиняющей кому-то извне. Вот нам велят, говорят, приказывают, и мы выполняем. Нет, мы должны уйти от этой формы и четко говорить, сила Гагаузии в единстве, это наша земля, мы должны стать хозяевами и должны все решать на своей территории. Тогда я скажу, что у нас все получится. Если возьмем парламентские выборы, где проход парламент 5%, да, некоторые говорят, вот это очень большой процент, вы не сможете, а я вам скажу, а мы не торопимся. Если кто-то думает, что вот через полгода выборы, если мы не попадем в парламент, партия наша исчезнет, да нет, мы начинаем работать. И мы начинаем работать, неважно, возьмем 1%, 2%, но мы находимся дома, мы никуда не спешим. С каждым шагом мы будем усиливаться. Мы будем конкурировать теми партиями, которые у нас имеют админресурс и финансы. Но поверьте, если мы даже возьмем 15, 20, 30%, они через год отсюда уйдут сами. Потому что они тратят большие деньги, взять 90% наших голосов. Они огромные, миллионы тратят. Но если они, тратя свои миллионы, получат 10, 15, 20%, уверяю вас, они убегут в другие районы тратить деньги, что там легче будет эти голоса набрать, чем у нас. Поэтому наша партия сегодня создается навсегда. Сегодня есть мы, которые за этим столом, которые мы сегодня примем решение, и наверняка этот день останется в истории Гагаузии. Завтра наша молодежь потянется следующее. И очень важный момент, которым я хочу акцентировать внимание, уважаемые друзья, мы эти 3 раунда переговоров вели, и скажу честно, вот мы с вами очень много дискутировали в этом. У нас была попытка сразу с первого раза объединить гагаузские кланы, скажу так, кланы или лидеров, или политиков, за которыми есть дополнительно много людей, или общественных организаций. К сожалению, Гагаузия раздроблена. К сожалению, есть и ревность, и есть много чего остального. И есть многие, которые нас поддержали и поддерживают, но они не хотят идти в первых рядах. Они хотят услышать, хотят увидеть, а что получится с того, что мы предлагаем. Поэтому кто-то должен взять на себя ответственность, кто-то должен идти вперед, зарегистрировать эту партию, и я сегодня предлагаю это сделать в Народно-патриотическом союзе Девлет, который готов к этому. У нас сегодня фактически есть команда во всех населенных пунктах. Для того, чтобы регистрировать партию, у нас сложно не будет. Мы эти количество голосов, сколько нужно, соберем, в 2-3 раза больше, если нужно. То те, дальнейшее для того, чтобы утвердить все документы, которые нужно, я предлагаю 25 января, потому что праздники, 2 недели праздники, 25 января или в Кангазе, или в Кирсове, где самые большие залы, провести съезды, пригласив где-то около 800 тысяч человек, где мы должны утвердить устав, программу, решение об открытии и, естественно же, утверждение и лидера. Я вот услышал мнение некоторых выступающих, но мы сегодня не будем этим заниматься, предлагать или утверждать кого-либо. Это должно быть на съезде. До этого, естественно, что мы создадим орггруппу, которая поедет в Кишинев, в Министерство юстиции, для того, чтобы получить пакет документов, которые нужно для дальнейшей регистрации. И вот такой путь мы должны с вами проделать. Как вы считаете? Правильно? Прежде чем мы проголосуем, я хотел бы попросить вас тоже высказаться. Хотя бы 1-2 человека с районов. Давайте мы начнем с Чедерунского района, а то у нас все время Камрадский. Начнем с Чедерунского района и предоставим слово Балуча. Андрей. Пару слов, Андрей Иванович. Патриот. Я извиняюсь, без слова скажу. Мы с Андреем знаем очень давно друг друга, оба спортсмены, афганец. И я скажу, что да, были у нас много выборов совместных, где он поддерживал нас, и Башканский. И даже когда мы решили поддержать Ягуцо, он всегда говорил: где мы, гагаузы? Давайте, гагаузы, где мы? Это наша родина. Не кого-то, а себя поддерживаем. Сами идем. Правильно, Андрей? Пожалуйста. Уважаемые дамы и господа, я слушал выступающих и, в принципе, согласен полностью. Все правильно говорили. Просто хочу немножко добавить, чтобы нам не надо судить нынешнюю власть, республиканскую власть, потому что мы сами действительно, как уже сказали, что мы их сами выбрали.
Поэтому надо думать сейчас о дальнейшем, о судьбе Гагаузии. Самое главное, чтобы мы объединились. Мы встречаемся с людьми очень много в населенных пунктах, и я вот делал вывод о себе, что люди согласны быть вместе, но нам нужен лидер. Вот лидер, который поведет нас. Никто не боится, люди не боятся. Просто вот еще раз говорю, лидер, который возьмет на себя вот эту ответственность и поведет нас, а мы только будем поддерживать. Поэтому я считаю, что я вот сколько раз вас уже знаю, Анна Харлампьевна, 6-го года мы когда работали, первые дни, когда вот вы, с тех пор мы вместе, вот и вы человек не боитесь, честный, справедливый. Мы слышим выступления в Народном собрании, поэтому я думаю, что вы достойны быть лидером этой партии. Просто, как вот Николай Петрович сказал, что до сих пор были случайные люди и в автономии, и это самое, в Гагаузии, есть в разных структурах, в селах, в городах. Я вам скажу, даже есть у меня есть связи некоторые в Молдавской, вот, допустим, центре, Кишиневе, там в других районах. Там тоже молдаване говорят, просто у вас нету лидера. Настоящего лидера, который поведет. Они тоже с нами согласны многими вот этими нашими поступками. Но вот надо лидер. Вот я всего лишь вот это хочу сказать, что вы были... Ну, открытие партии Гаурши поддерживает? Конечно, поддерживает. Спасибо большое. Чадрон Горян, Дилимович, ну, пару слов. Ну, пару слов своими словами, ничего. Поддерживаете? Поддерживаю, да. Хорошо. Самая короткая речь. Хорошо. Камрадский район. Надежда. Адарма. Я поддерживаю партию. Просто пару слов сказать. Я сейчас просто хотела пару слов. Давайте ben de görüşürüm peki. Кыльчик выступили Сюлейданда. Мы должны собираться. Вот я вспомнила, вот вы выступаете, да, Беймак могили. Николай Харлампьевич, 3000 человек собирали, выходили возле самое налогового. Верните нам налоговую, верните там. Какие митинги? Ну вот тогда вот вы не поддерживали нас. Через пару дней Чикарда, Влад Михаил Чикарда, Добров, 4-5 kişiyle yoktu ki o flagı tutsun. Bağırırdı. Ну, bir de bu, şimdi hani bağırıyorlar, кричат, что вот мы за Гагаузию, вот видите, то. Они никогда не поддерживали Николая Харлампьевича, я не знаю почему. Вы как-то были с нами, но в то время Ачан Чикарда, да, я скажу на этот счет. Это прекрасно. Я к тому говорю, что человек, если не меняет свое мнение, он какой-то идиот должен быть. Это для себя, про себя говорю сейчас. Хорошо, продолжай. Пожалуйста, дальше, говорите. Ben isteyeyim söylemeye, şimdi de tekip onlar geriyle şimdi kendilerini пиджакируют прямо на стане. Грузия, именно они пойдут против вот этой партии. Я уверена. Я уверена. Я, конечно, Петько, ты Петько, мужики, больше всех от зависти. Вас берет не то, что вы из партии, не то, что вот я вас знаю 20 лет и ни разу не пожалела, что я всегда вас поддерживала. Ни разу. Потому что я всегда считала, что именно самый достойный был и на Башкана, и на Башкана, как бы дали, и на депутата. Короче, самый достойный был среди всех. Я считала вас, и я свое мнение не меняю, и всегда думаю, что вы идете на правильном пути. Но без стереотипов, как мы справимся, не знаю. Есть молодежь? Да. Хорошо. Я добавлю несколько слов. Просто действительно я вот создал было движение, которое, ну, я знал практически всех во всех населенных пунктах патриотов, которые боролись. И лучше меня никто не знал, ни Топалник, ни Гелен, лучше меня никто не знал. И я вот собрал этих людей, там, сотни, 3 сотни, 4. Сюда приглашал Камрад
200 человек мы сидели вот здесь в заводской, этот ресторанчик. Ну, нормально. И хочу прямо сказать, что вот эти, которые бьют себя в грудь за Гагаузию, не буду называть фамилии, начали против меня вести агитацию. И, короче, они все делали, чтобы разлад был и так далее, и так далее. Это правда. Это, спасибо. К сожалению. Спасибо. Я скажу, что мы прошли большой путь, опыт у нас уже богатый, поэтому на грабли наступать не будем. Нужно идти вперед. Вулканежский район. Николай Иванович, здравствуйте. Ну, конечно. В двух словах. Да. Приведу такой небольшой пример. Вот говорили про дом, он разваливается. На сегодняшний день у нас, когда создавалась Гагаузия, она была как одна метла. За 30 лет эти все черенки развалились. Я думаю, что сегодня настал тот день собрать эти черенки, сплотиться. И связать новый веник. Да, и пойти вперед, только лишь. Всех. И самое главное, не надеяться на легкий путь. Согласен. Мы как молодежь мы будем стараться идти и добиваться. А разве у того, нашей команды был когда-то легкий путь? Спасибо. Добиваться Спасибо. всего хорошего. Ребят, я прошу вас, да, конечно, я сам прошу, я прошу вас, давайте так. Мы сегодня пошли по той дороге, где говорим больше всего, что сильная Гагаузия в единстве. Мы все должны быть вместе. Мы сегодня и делаем первый шаг нашей команды только для того, чтобы показать пример всем остальным, которые тоже должны выливаться целое. Мы готовы поделиться и с властью со всеми. Но поэтому сегодня я прошу не обвинять кого-то. Давайте мы говорим о себе, говорим о наших целях, ни в коем случае не отталкивая. Двойная правда. Вчера было, и мы кого-то не поддерживали, может, кому-то не нравились. Но сегодня нужно забыть все вчерашние обиды и идти целенаправленно вместе для того, чтобы интересы Гагаузии превыше всего. Пожалуйста, Чешмики. Притча о солнце и ветре, помните. Конечно, то, что он говорит, что они Тургада алды, но orada koptu iplikte. А biz de уже, наверное, уже настроились, что вы будете вести вот это дело все. И мы считаем, даже Чешмикё его, конечно, есть такие люди, считают, что вы у нас как второй Ленин. Спасибо. Будем начнем строить мавзолей? Тулия, где Филиппович? Здесь. Пожалуйста, Филиппович. Ну, я поддерживаю тоже то, что сказал Олежка. Я тоже согласен собрать этот веник. Вот, соберем, значит. Все. Где Карбалевас? Пожалуйста. Видите, Вулканежский район, несмотря что он дальше, все 4 населенных пункта здесь. Пожалуйста. Да, я тоже поддерживаю. Я думаю, все карбалиты будут поддерживать. Спасибо. Представители Камрата, я могу сказать пару слов, пожалуйста. Sayın Gagavuzlar, Sayın akıllı insanlar, affedin belki kimse birleşik aykırı bir şey söyleyeceğim ama söyleyeceğim doğrusun cevap. Друзья мои, хочу вам сказать следующее. Перед любым важным действием, прежде всего, я на собственном опыте хочу вам сказать о том, что я всегда брал пример с тех людей, которые чего-то достигли в этой жизни, а все они достигли благодаря тому, что сначала анализировали, что они сделали так, а что не сделали не так, и из-за чего их противники их побили. Да, конечно, наши люди достигли больших достижений, мы имеем автономию, но она разваливается. И многие здесь сказали, я с ними согласен, она разваливается ввиду того, что мы потеряли единство. Да, конечно, среди некоторых наших так называемых руководителей и прочих затесались всякие случайные люди, и это бывает, но среди них тоже есть нормальные, хорошие люди, которые, скажем так, чего-то испугались. Не все далеко не все смелые, и мы это знаем. Вот. Но у нас есть лидеры, я вижу, здесь есть куча людей, которые не испугались и собрались. Поэтому хочу вам сказать следующее. Из того коллектива, который здесь собрался, из тех, которые хотели бы прийти, но не смогли, не успели, или какие-то причины есть, можно будет собрать хороший костяк
который возродит ту Гагаузию, которую мы делали в 91 году, в 89 году, о том, о котором мы мечтали. И надеюсь, что она будет именно такая, какая есть. И в качестве пожелания хотел бы, чтобы здесь говорили правильно, нельзя ничего делать без национальной идеи. Сегодня у нас действительно нет национальной идеи. Я бы предложил в качестве национальной идеи два слова. Порядок и традиции. Потому что порядок должен быть везде. Порядок должен быть в домах. Порядок должен быть в головах. Порядок должен быть в людских отношениях. Порядок должен быть в отношениях как внутри Молдовы, с руководством Молдовы, так и за пределами Молдовы. Везде должен быть порядок. Нет порядка, не будет ничего. И второе слово, которое я предложил бы, это традиции. Традиция – это то, что нас отличает от миллионов других национальностей и народностей. Я согласен с тем. И Анна Харлампиевна правильно сказала. Сегодня заезжаешь в Гагаузию, в Камраб, и чем он отличается от других? Да ничем. Тот же чугунный жир. Да. А он должен иметь какие-то традиции, он должен быть иметь гагаузской столицей. Да. Сразу колорит должен меняться. И видел, потому что запах должен быть. Да. Запах должен быть. Конечно. И еще одно, друзья мои, хочу вам сказать следующее. Часто я с детства любил историю, читал, когда-то думал, может быть, стану как бы учителем истории. Вот. Много прочитал, много знаю. И хочу вам сказать следующее. И мне больше нравятся, скажем так, военные события. Но история это, как правило, войны, сражения. Так вот, хочу вам сказать следующее. Какой бы ни был гениальный, отважный военачальник, если у него не будет хороших, ответственных, грамотных и целеустремленных офицеров, толку не будет. Потому что, да, можно поставить хорошего солдата в качестве офицера, но хороший солдат никогда не сделает работу офицера. Даже, может быть, плохого офицера он не сделает работу. Те, которые служили в армии, знают, что такое настоящий офицер и что такое офицер только с погонами, и что такое настоящий солдат, и у каждого должны быть свои цели. Большое спасибо. Я думаю, что это дело хорошее, да. И надо его... Мы учли ваши пожелания, я тоже себя наметил. Ну, давайте мы еще предоставим слово с нашим руководителем наших первичных организаций Бешалма. Пожалуйста. Türden çekildiğim balıklar oluşa razı organizatörü geçti. Güzel. Bana pek понравился hayvan peşinler lafı. Onlar da kapıyor ve dedim Hegoriç, sen bizimle geleceksin benim ağrıma. Dedim ben gideceğim senin ardına смотря, nereden gideceğim senin? Şimdi görevden İsa'ya gideceğiz, ya только. Nereye götüreceğim? Nereye götüreceğim? Спасибо. Кирапонтьевка, пожалуйста. Здравствуйте. Слушая выступающих, очень интересные мысли приходят на ум. По новостям, да, увидев такое движение по созданию партии, у меня уже не раз мысль была, а что-то мы еще там не двигаемся, что-то мы не это, слава Богу, пришел этот день, есть начало, есть старт, и будем двигаться. По поводу слова «порядок», оно мне очень нравится. Вся Вселенная создана Господом в порядке. И только один человек немножко непослушный, потому что получил свободу. Как хочу, так и это. Поэтому давайте мы, люди, человеки, наведем порядок друг с другом, будем в каком-то тоже соответствующей форме.
И в двух словах тоже по поводу лидера. Когда Суворов переходил Альпы, кстати, ну, вы наверняка знаете, почему он там очутился. Я, наверное, этот урок или плохо выучила, и когда недавно перечитывала, то думаю, что же он там искал, чего же это такое был выдающий. Оказывается, мы тогда Европу спасали. Европа попросила русскую армию. Ну, короче, туда они пошли благополучно, а назад только через Альпы. И тоже были предатели государства европейские, пообещали и питание, и значит, военную там снаряжение, технику. И когда Суворов честно сказал, что переход будет очень трудным, и будут потери, будут солдаты как-то так засомневались, и энтузиазма он не видел. Он им, значит, одно, а они на нуле. Он им, давайте это. Видит, что нету никакой реакции. И что он тогда им сказал? Так, копайте мне могилу, вот здесь остаемся, умираем, и никуда мы не идем, и не рискуем, и не, значит, это. И только когда, еще раз он повторил, что я не вижу действий, копаем могилу мне, а вы уже потом, понятно, что. И только тогда они проснулись, как поняли, что не шутит, и перешли с большими трудностями. Вот такие трудности, как сказать, ну, не совсем такие полегче, нас тоже ожидает, мы должны идти, но у нас и лидер, как Суворов, мне это ближе. Могилу копать не будем. Всем, да, всем добрый путь и терпение, благополучие и усилия в этой работе. Спасибо. Мне нравится такой образ. Чемодан, у нас два представителя. Варвара. Да, уже Ленин, Суворов. Пожалуйста. Я не стану, можно? Можно, конечно. Конечно, не обязательно. Тоже хочу пару слов сказать. И всегда мы очень часто вспоминаем нашу общественную организацию «Единая Гагаузия». Всегда вспоминаем лидеров и вспоминаем, как мы работали. И, естественно, ну, как вы сказали, сейчас я в другой стороне немножечко, но не умеют они работать, как мы работали. Не умеют. Немножечко, конечно, нам будет очень тяжело. Будет тяжело переубеждать людей. Вот в данный момент какая ситуация у нас с автономией. Очень тяжело будет переубеждать людей. Потому что мы много говорим об этом, что если наши люди раньше шли за нами, мы говорили, куда и как были идеи у нас, и мы доводили до сведения, но сейчас очень тяжело. Вы сами понимаете, о чем идет речь. Но, да, ситуация такая, что люди наши ждут, но ждут не то, что нужно. И мы объясняем им, что таким путем мы не дойдем до того флага, который мы хотим. Поэтому идея эта очень хорошая. Мы давно хотели эту идею, даже когда у нас еще была организация «Единая Гагаузия», и количество было очень огромнейшее. Вот в тот момент тоже, даже тогда могли бы создать. Но все равно идея хорошая, ничего никогда не поздно. Поэтому надеемся, что вперед. Да. Я был на телевидении, мне задавали вопросы, и я как бы делал такой анализ. Ну, вот живут два соседа. Один сосед с женой все время надеется, что кто-то придет, кто-то поможет. Он пишет заявление, материальная помощь, ходит во все инстанции, трубит. И он получает эту помощь. Но эта помощь минимальная. А другой сосед, вместе с женой собравшие, написали себе бизнес-план, исключили лишние расходы, работают с утра до ночи, проходит время. А эти, которые ждали, у них в жизни ничего не поменялось. А те, которые начали работать на себя, у них прекрасный дом, хорошие дети, воспитанное образование и остальное. И это то же самое сегодня в Гагаузии. Да, нам сегодня многим помогают. Не будем говорить, что нет. И слава Богу, пускай помогает. Но я четко говорю, 4 года эта власть, которая из Гагаузии, которую мы привели, они нам должны, они обязаны, то, что мы их избрали, 4 года нам помогать. Если они сегодня помогают пенсионерам, это не означает, что мы на всю жизнь должны быть у них подчинены. Мы им дали власть, работать. А вот дальше мы свою судьбу сами будем решать. Ну, я извиняюсь, тут очень маленько дополню. Спасибо, Варвара. Спасибо. Кангачи, Иосиф Маркович.
Ну, идея как бы хорошая, как говорится, если за Гагаузию, то мы поддерживаем. Спасибо. Спасибо большое. Гербес, Николай Иванович. Было много хороших, умных, деловых предложений, слов. Солидарны, согласны. И не надейтесь, что от нас просто так вот мы с вами. Спасибо. Спасибо. Андрей Котовская. Ну, что сказать, многое было сказано о становлении нашей Гагаузии, о том, кто какую роль играл и так далее. Я хочу единственное сказать, что действительно я на своем, можно сказать, бегу убедился, что приход партии республиканских в нашу Гагаузию развалил нашу Гагаузию. Мы пришли к тому, что есть. Вот. И создание нашей партии, она назрела давно, и шаги к этому делались. Поэтому я поддерживаю. Я не думаю, что путь будет легкий. Да. Нужно будет убеждать и наших людей, убеждать и Кишинев, и так далее, и так далее. То есть надо будет работать. Тогда будет результат. Спасибо. Я согласен. Да. Спасибо. Буду поддерживать. Кирилл Кунга, молодой наш руководитель. Пожалуйста. Было слишком много вопросов сказано по поводу партии, но в первую очередь, чтобы создать, нужно сначала работать с обществом, а с обществом именно в основном с молодежью, потому что было много сказано, что да, у нас в партии должны присутствовать люди уже в возрасте, которые прошли через это все, но молодежь нужно переубедить, нужно объяснить, что выбирая лидера, мы не выбираем деньги, да, они нам дают, но если эти деньги разделить на 4 года, то дальше пускай они сами подумают, что они с этого будут. Да. Нужно в первую очередь выбрать человека, который будет защищать и интересы, и будет поднимать уровень жизни и самой Гагаузии, и представлять интересы Гагаузии в Кишиневе и вести диалог, а не просто изолироваться, как некоторые наши политики говорят. Молодежь. Спасибо большое. Спасибо. Вот мы с Иваном тоже говорили. И я вам скажу, что сегодня молодежь, если более старшее поколение немножко вот пошли, очень много идеологий, то слышим, что Кишинев все плохие, нужно у тебя переговоры больше с ними закрыться, то молодежь сегодня предлагает правильные идеи. Ведь для решения каких-то вопросов нужно задавать вопросы, получать ответы. Но если ты не задаешь вопросы, как ты получишь ответ? Мы закрылись, но создали проблемы. Инвестиции сегодня в центре, гранты сегодня в центре, силовые структуры все почти центра, любого захотят накажут, захотят просить. За границу не пускает, банковские счета закрывает, обыски делает, а мы будем сидеть дома и говорить, что мы на вас обиделись. Да нет, нужно выходить, поднимать вопросы. Я вам скажу, вот Иван меня очень поддержал в этом деле, потому что тут сразу же наши двери, но не другие, сразу такими глазами. Недавно была встреча в турецком формате, было предложено, что депутатам Народного собрания и депутатам парламента, плюс советникам руководства страны встретиться для того, чтобы начинать переговорочный процесс. Турецкая сторона вышла, предоставила площадку, и они стали наблюдателями. Если бы Турция не стала наблюдателем, возможно, мы даже и не собрались бы. Потому что Турция сколько нам помогает, сколько проектов, грантов, это не согласиться, это было бы уже полностью неуважение. Мы полетели в Стамбул, мы встречались, вот так, с одной стороны молдавская сторона, с другой стороны гагаузская сторона, и гагаузская сторона подняла все вопросы, которые есть. Мы обо всем сказали. Я скажу, турецкая сторона не вмешивалась, но отдельно с нами говорили, отдельно с Кишиневым, и они нам сказали, молодцы, что подняли все вопросы. Мы тоже услышали. Дальше будем продолжать. Была вторая встреча в Кишиневе. После этой встречи президент Майя Санду пригласила группу, ту группу, которая в этом формате участвует, на 30-летие поздравления Кишинева. Я скажу, что все очень долго думали, идти или не идти, практически все не соглашались. А я для себя посоветовавшим друзьям сказал, а почему будем бояться? Нужно, а ведь сегодня задать вопрос тому же Санду невозможно. Как ты доберешься до нее? Да никто не пустит туда. Она приедет куда-то выступать, да она не будет отвечать. Там столько охранников, полиции, милиции и все остальное. Я решил для себя, нет. Мы пойдем и поднимем наши вопросы. И один из первых я выступил и говорил о нашей партии. Я сказал, что, потому что они начали с того, что очень много денег дается в Гагаузии, мы понимаем, дороги, и социальные школы, садики, ремонт. Я говорю, не-не-не, нам нужна политическая поддержка.
У нас есть закон о правовом статусе, откуда уже вытащили большую часть наших полномочий. Нам нужна политическая поддержка создания региональной партии. Где я получил ответ, что региональную партию они не рассматривают, но упростили регистрация республиканской партии. Никто не мешает Гагаузии открыть свою партию и работать во благо Гагаузии, решать интересы Гагаузии, а интересы каких-либо партий. Вот эти вещи я специально был поднял. И тут же потом отдельно, когда был человек, я ей сказал, а вы будете мешать открытию Гагаузской партии? Она, я вам скажу честно, но она сказала, что мы никому не мешаем. А потом один из других мне говорит, мы же не времена плохать не ну, чуть-чуть меня как бы подрезал в этом отношении, типа тогда так. Но я скажу, что ответ мы получили, и я скажу, получив этот ответ, мы сегодня должны пройти Конституционный суд, юстиции, должны пройти СИП. Естественно, что мы уже имеем какую-то не поддержку. Мы не поддерживаем и не поддерживали никогда партию ПАС или президента страны. Но мы пришли, задали вопрос, получили ответы. И тут же я задал следующий вопрос. Вот вы боитесь, как говорится, она говорит, ошибка президента, что мало приезжала в Гагаузию. И потому что Гагаузия воспринимает ее негативно. Я говорю, а вы решите какой-то вопрос. Вот решите один глобальный вопрос в Гагаузии и приезжайте, и с вами будут говорить. Верните налоговую инспекцию. Ответ сразу был. А кому возвращать? Шорох? Станьте хозяевами, заберите налоговую. Тут же следующий момент, потому что все жалуются, у нас апелляционная палата фактически переходит в КАГУ. Я говорю, это неудобство для наших жителей. Эти люди же к вам будут плохо относиться. И тут же ответ. А зачем нам нужен апелляционная палата Камрати, которая утверждает незаконные выборы, ну, как ГУЦУ. То есть у них сегодня четкая позиция ОПГ ШОР, они ведут борьбу. И где я сказал, что давайте так, всю Гагаузию не надо объединять в это целое. Потому что если вы будете гагаузским народом бороться, вы проиграете. Если у вас с кем-то натянуто отношение, идет борьба, это ваше дело. Но Гагаузия пойдет своим путем. Это не означает, что я сегодня здесь и пришел вас поддержать. Я сегодня пришел задать наши вопросы. Я их задал, получил ответы, приехал домой и понял одно. Для того, чтобы они были положительны, эти ответы, мы должны здесь стать хозяевами. Когда мы говорим, отдайте полномочия тому, кому-то другому, какой-то партии, нас не слышат, потому что у них между собой борьба. А эти партии, придя к нам, используют нас тоже в борьбе с кем-то. Я вам скажу, что в Гагаузии предстоит дальнейшая очень серьезная борьба между социалистами и шоровцами. Это президентские выборы, где можно сказать, что они были вместе, хотя знак вопроса есть и в этом кое-какие моменты. Но сейчас начнутся парламентские выборы, и они в Гагаузии начнут рвать друг друга. И наших гагаузов в разные стороны делить. Поэтому, создав гагаузскую партию, я уверяю вас, что мы начнем правильную политику, чтобы людей обвинять, что ни в коем случае не ругались. Последний пример. В парламенте, будучи в парламенте, я очень много для надало. Вот в парламенте, я вам скажу, что когда начинается парламент, лидеры, первые лица, ну, например, Владимир Николаевич Воронин, был Гимпу, Дьяков, ну, Аксакала политики. Придя в парламент, первые 15 минут, между ними полемика, они друг друга ругаются, обзывают, чуть не драться не лезут. Но потом первый же перерыв, когда мы выходим в буфет, я смотрю, сидят за столом, кушают, красиво говорят, на телевидении. А у нас как? Родители поругались, дети в детском садике не разговаривают, в школе, так вражда страшнейшая, готовы, десятилетиями враждуют из-за политики. Поэтому мы должны оставить. Давайте так, вы занимаетесь своей политикой, а мы займемся своей политикой. Поэтому, уважаемые друзья, кто-то еще хочет выступить? Или подведем итог? Подведем. Для подведения итоги, если позволите, я тоже встану. Знаете, я сегодня даже одел галстук, я спортсмен, я не любитель официальности, но я считаю, что сегодня очень важный день не только для всех присутствующих или для Народно-патриотического союза, но это очень важно в целом для всех жителей Гагаузии. Всех жителей Гагаузии, для выходцев Гагаузии, которые живут за границей, в России, в Турции, в Европе, в Америке, неважно в какой стране. Потому что этим, значит, этой идеей заразились уже многие. Я думаю, вот Николай Петрович сказал, что наша община еще интересуется, многие звонят, а мы проведем колоссальную и большую работу. Мы обязательно будем работать с гагаузской диаспорой, где бы она ни находилась. Их поддержка нам нужна. Мы обязательно, я выражусь за то, что вы сказали, я, в принципе, написал себе главные идеи, обязательно, как говорится, будем искать новых друзей. Потому что партия, это не просто один день собрались, поговорили и разошлись.
Это работа каждый день. Уверяю вас, что пройдя такой длинный путь, я и мои близкие друзья, которые здесь есть, которые наши единомышленники, мы решили дойти до конца. Поэтому вот было сказано, что мы собирали митинги и по 2, и по 3 тысячи человек, требовали возврат налоговой, но, к сожалению, нужно признать, не довели до конца. Не доводили до конца. Вот сейчас, создав партию, я хочу, чтобы каждый вопрос мы довели до конца. Поддерживая молодежь, конечно, придется очень много встреч делать в населенных пунктах. И с молодежью, и с интеллигенцией, и с работниками сельского хозяйства, и других сфер, для того, чтобы доходить, объяснять, для чего нам нужна гагаузская партия. Я вам скажу, что создав гагаузскую партию, мы станем хозяевами. Мы станем интересны, поверьте, потому что некоторые сейчас начнут говорить, что они сторонники Кишинева. Мы, как говорится, так сильно не выступаем против кого-то. Мы выступаем за Гагаузию. Кто-то начнет говорить, что там кто-то хочет сам единолично взять власть. Много чего. Не надо нам останавливаться, не надо нам, как говорится, ругаться, объясняться. Нужно идти вперед. Шаг за шагом идти вперед, встречаться с жителями Гагаузии. Только тогда будет полная общая победа. Я уверяю, что этот путь Гагаузии даст возможность интеграции, наконец-то, 30 лет прошло, но я скажу, Гагаузия еще не интегрировано руководство правительства страны. Даже если взять парламент, я был депутатом парламента 3 года, почему ушел? Потому что мы там не свободны, мы должны руку поднимать за те предложения, которые партия велит, и ни в коем случае мы не имеем права говорить о том, что мы хотим. Ну, это длинный вопрос, поэтому сейчас мы идем по пути, что полностью Гагаузия, как говорится, начинает вести диалог со всеми, для того, чтобы вся власть на нашей территории решали жители. Жители этого региона выходили во все сферы для того, чтобы решать все вопросы. Поверьте мне, что у нас бюджет сегодня в Гагаузии, хоть и кричат все время, что он такой плохой, денег нет, но 2 цифры назову. Формузал, когда уходил, было 380 миллионов, а сейчас больше 1,5 миллиарда. Сколько времени прошло. Поэтому, если правильно его распределять, выбирать правильные приоритеты, убирать весь этот чиновничий аппарат, который и сейчас снова умножился, если возвращать всех чиновников, чтобы жили они в Гагаузии дома, они катались по всему миру, естественно, что будут деньги для социальных проектов и все остальное. Гагаузия тогда станет действительно очень для всех привлекательной. Привлекательны и для России, и для Европы, и для Турции, потому что мы будем говорить о себе, мы будем решать свои проблемы. Мы не хотим, чтобы кто-то решал за нас вопросы. Поверьте, если кто-то скажет, что эта Гагаузская партия создается, и она будет, например, мешать где-то сторонникам России. Да нет, мы, в принципе, команда пророссийская, мы любим Россию, у меня дочка там, внучка там. Если кто-то скажет, что это, значит, она делается против Европы, я также скажу, что это неправильно, мы должны получать оттуда проекты, гранты, ведь десятки миллионов Гагаузия получила, но их неправильно распределили. И распределили строго, как говорится, своим. И открыты кучу уголовных дел, и не могут понять до сих пор, куда эти десятки миллионов прошло. То, что Иван говорил, что вместо того, чтобы занимались правоохранительные органы, у нас ордена вручают. Ну, это уже в прошлом. Поэтому идем сегодня вперед. И, уважаемые друзья, я предлагаю принять решение. Решение должно так звучать, что сегодня, проведя 3-й раунд переговоров гагаузских политиков, которые поддерживают и предлагают открытие гагаузской партии, и поручить Народно-патриотическому союзу Девлет полностью со всеми первичными организациями со всех населенных пунктов взять ответственность на себя и все документы, которые нужно собрать, и зарегистрировать. И провести съезд 25 января, где будут утверждаться все программные документы и выборы лидера политформирования. Кто за это, прошу поднять руки. Сделать план, что это снимок? Где там Гришина? Ну давайте вот с этой стороны. Видео можно оставить уже. Лучше. Сейчас. Я прошу прощения, пускай это останется у нас из истории. Ну пока зайдет. Мы об этом, естественно, что будем говорить, будем писать. Мы сделаем все возможное, чтобы после проведения съезда все-таки сделать аналитическую нашу группу, как вы сказали, потому что это был мозг команды. Но естественно, что нам нужен рупор. Мы, в принципе, я предлагаю, хоть кто-то сегодня ушли далеко вперед, пройдите сюда, пожалуйста.
далеко вперед, и газета становится старомодной, но я вам скажу, что Гагаузия для нас актуальна. Поэтому мы вернемся к тому, что наша партия должна иметь свою Гагаузию. Ну, прошу прощения, мы еще раз проголосуем, чтобы наша партия была крепкая. Предлагаю ее назвать Сюпюрге. Уважаемые друзья, мы сегодня провели третий раунд переговоров. Но естественно, что мы сегодня примем резолюцию, подводя итоги всех 3 раундов наших переговоров. Пожалуйста, большое. Солнечная Сюпюрга. Оглашаю резолюцию нашу. Резолюция участников круглого стола, политические и общественные деятели Гагаузии. Мы, участники круглого стола, включающие представителей политических и общественных кругов, депутатов, общественников и патриотов Гагаузии, собрались для обсуждения насущных проблем гагаузской автономии. В результате 3 раундов переговоров, посвященных общественно-политической ситуации в Гагаузии, вопросам противостояния властных структур Камрата и Кишинева, а также вызовом, угрожающим статусу АТО Гагаузии и Гагаузии, выражаем глубокую обеспокоенность текущим тенденциям. Мы отмечаем, что раскол гагаузского общества и политическая дезориентация электората становится следствием влияния республиканских партий, чьи действия ведут к подрыву единства автономии и ослаблению ее позиций. В этих условиях Гагаузия должна консолидировать свои усилия для защиты собственного статуса и нашего будущего. На основании дискуссий участник круглого стола постановляет: первое. Создание гагаузской автономии, гагаузской партии. Инициировать процесс создания независимой гагаузской политической партии, способной объединить местный электорат, представлять и защищать интересы автономии на всех уровнях. Эта партия должна способствовать продвижению в местные органы власти, в республиканский парламент, правительство, дипломатические и иные структуры, талантливых представителей Гагаузии, лидеров, патриотов, общественных кругов, молодежи. Объединение общества. Призвать всех жителей автономии к объединению вокруг национальной идеи, направленной на защиту интересов Гагаузии и вытеснение влияния республиканских партий, систематически обманывающих и подкупающих гагаузское население. Третье. Формирование инициативной группы. Определить группу людей, которые будут основателями партии, командой из активистов, общественных деятелей, представителей интеллигенции и молодежи, и подготовить учредительные документы для регистрации партии. Четвертое. Создание аналитического центра. Основать независимый аналитический центр, который займется исследованием актуальных вопросов автономии, подготовкой стратегических документов и рекомендаций для эффективного реагирования на вызовы. Пятое. Разработать национальные идеи. Выработать и обсудить проект национальной идеи Гагаузии, который станет фундаментом консолидации общества. Этот проект должен быть представлен на рассмотрение широких слоев населения совместно с программой партии. Шестое. Укрепление сотрудничества со средствами массовой информации. Наладить тесное взаимодействие с местными и международными средствами массовой информации для освещения проблем и достижений Гагаузии. Седьмое. Распространение резолюции. Направить данную резолюцию в органы власти Гагаузии, Республики Молдова, дипломатические корпусы, а также средства массовой информации, чтобы привлечь внимание к необходимости срочных и решительных действий. Мы убеждены, что только консолидация и активное участие всех жителей автономии могут стать залогом успешного преодоления текущих вызовов и сохранения статуса и независимости Гагаузии. Спасибо, Антон Петрович. Ну, давайте мы проголосуем, кто за то, чтобы эту резолюцию принять. Слово независимости уберите. Статуса Гагаузии. Мы все-таки в составе Молдовы. Хорошо, с добавлением. Кто за? Спасибо. Также хочу предложить, потому что придет время, чтобы подготовить все программные документы, подготовить съезд, чтобы сделать орггруппу. Я предлагаю орггруппу 6 человек. Естественно, что это был Николай Кизлей, Иван, Николай Петрович Терпис, Иван Петрович Крыльчик, Анна Харлампьевна и Николай Петрович. Из 6 человек. Поддерживаем? Кто за, пожалуйста.
Спасибо. Спасибо большое. Ну, теперь, уважаемые друзья, большое спасибо, что вы сегодня приехали. Это очень важно для Гагаузии. То решение, которое мы приняли, мы должны понимать, что мы сегодня взяли ответственность. Все мы вместе с вами, мы взяли ответственность над жителями Гагаузии, что мы то, о чем мы говорили, доведем до конца. С каждым днем, каждым часом, каждой минутой мы должны идти ближе к намеченной цели. Всем спасибо.